место. Честно, вы под арестом. Я клянусь, задам своим полицейским. Цепочки, пушки, бейсболки, дубины — это копы Соединенных Штатов Украины. Банды тут раньше права качали, и теперь у них есть право хранить молчание. Мы покажем им наш коп непоколебим. Мы пока летим на вызов, скажи пока родным. Чтобы попасть в полицию, нужно быть олимпийцем. Стать машиной для убийства, убийства убийц. Пробежать километры, поднять килограммы, набрать 100 лайков минимум под селфи в инстаграме. Во всех странах просто ненавидят полицию. Странно, что только в Украине мы любимцы. Не ищите проколы в копе, вы плохо кончите. Мой единственный изъян — это дырка на пончике. Эй, ты не так близко, тут новая полиция. За вашей маской бандитской виден страх на лице. Впредь шутки забудем, видя полицию новую. Давай-ка сверим часы, кажется, сын, время быть арестованным. Эй!